Это полный экспромт. Ему микрофон и тебе микрофон. Передача все для тебя». Здравствуйте, дорогие друзья. Здравствуйте. Юлечка, солнышко, ты всегда хотела, чтобы это было в мою. Предпоследний день мая я хочу подарить тебе вот этот букет цветов. Встать перед тобой на одно колено. Ой! попросить тебя выйти за меня замуж. Ты станешь моей женой? Подожди, выбирай. Нет, не смешно. Тебе микрофон. Не, ну я, конечно, не такой кучерявый. Да, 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 да. Так, кто за «да»? Кто за «да»? Смотри, все хотят быть твоим мужем. Не моя, что делать. Так, пошли. Кто за «не»? Он какая-то Маруша против, кое-фиг ну, с ней. Против и против. Итак, еще раз. Солнышко, я очень тебя люблю и хочу прожить с тобой всю жизнь. Ты выйдешь за меня замуж? Так соглашайся, а то я сейчас соглашусь. слушай. Маленькая ремарочка. Это уже четвертый раз на празднике Рио он признается барышням в любви. Надеюсь, это последний. Только ему. все время возле сцены. Этот раз на сцене и удачно! Да! Вот оно, кольцо одевается! Как же? Покажи, Покажи. Покажи, Покажи всем! Вот оно! Газета Рия! Тельки проверенной факты. Ну а чувства, конечно же, только проверены!